Что спала это ни о чем не сказать вчера получила колоссальный стресс не то что колоссальный стресс у меня нет слов еще информация не дошла до меня о полном обсесе я еще не поняла кто защищает гражданских и военных становится они неугодной системе Вы же все прекрасно знаете да что я вышла под залог А теперь есть такой сайт Миротворец Я так понимаю это международный сайт Где мне вчера скинули ссылку и там якобы обо мне информация Ну все слышали да этот сайт Миротворец Я так понимаю что это международный сайт а зачем они это сделали? Они сделали это для того, чтобы если я захочу обратиться, что я и делаю, да, в международный, в ЕСПЧ, Европейский суд по правам человека, так как издевались над инвалидом и над матерью одиночкой. Там они за меня такое написали. У меня нет слов. Я решила сделать небольшой эфир. Мне хочется кричать. Мне хочется кричать, вы даже не представляете как. Я нахожусь сейчас в таком состоянии. Это просто капец. Зайдите, ну, зайдите, посмотрите на этот сайт информацию, то, что там написали. Написали за меня, потом взяли фотографию моей мамы. Это просто капец. Ну, это вообще, у меня нет слов. Я предполагаю, чей это сайт. Но, ребят, не знаю. Вот хочется. Вот действительно хочется плакать. Все, кто живет в Конституции, по Библии, по Корану. Он не угоден, не угоден с системой, понимаете? Сайт называется Миротворец. Его, я так поняла, что не только в Украине смотрят, но и по всему миру. Вы пишете, уезжайте, Петр. Начнем с того, что мне с города нельзя выезжать. Понимаете? Елена, Анжела, дорогая, вы не сможете это зеркале победить на мертворстве хорошая компания. Это даже приличные люди. Не знаю, там приличные, неприличные. Кто выложил там гадости про меня? Оно вам вернется. Кто это заказал? Оно вам тоже вернется. А буду поднимать. Я уже вчера обратилась к военным ребятам отправила эту информацию им. Они меня, конечно, успокаивают. Ну, ребятам, которым я помогала. Ребятам, которым не разрешалось ложиться в больницу на операцию. А я им помогала ложиться в больницу на операцию. Готовы меня поддержать. Знаю, ребят, просто не знаю. Это это представьте, это, они же прекрасно понимают, что они в отношении моей семьи сколько было нарушений, да, и чтобы, то есть они решили якобы о ней думать, действуют на упоре, да, а выложили эту информацию после того, как э, позавчера я вела прямой эфир и выложила такой небольшой, как ну ролик, да, вот про наших ребят. Значит, ребята на СИЗО, все мы продлили до сентября месяца. Спасибо, леди. Спасибо. Ну, это вообще, понимаете? А еще я вам хочу сказать больше. Там же они не только там шьют нам, да, 114, часть 1, поздничку 1. Я же ходила и к частным приватная выконавчая служба, когда блокировались счета пенсионеров, инвалидам. И приходила к частным исполнителям, я говорю, что вы исполняете. Понимаете? Не знаю, ребят, не знаю. Да, это репрессия. Репрессия в отношении моей семьи. Хочу сказать одно, что помощь нужна не только мне, но и нашим ребятам. Нашим ребятам с громады. И развиваются домолчались. Но есть, ребята, и позитивная новость. Сегодня я вам говоря, говорить о ней не буду. Вам немножечко надо будет подождать. Ну, это неделька, полторы. А скажу больше. Нет, к ним ненависти нет. Ненависти или еще что-то. Я им одно сказала. Чтобы они никуда не уезжали и не вздумали умереть. Потому что будет народный суд. Я все-таки верю справедливость у нас есть замечательный уголовный кодекс который написали как-то так состояние мое психологическое ну не я себя какой красивый мужчина пошел я сижу, теперь веду прямой эфир, а мужчина ласки строит. Ребят, вы же прекрасно понимаете, почему они решили меня не выпускать из города. Это чтобы я никуда не сбежала. И чтобы я много информации не рассказывала. А что я могу рассказать? Того, чего я не знаю. Елена, причем здесь, вы не знали, где вы живете. Я еще раз повторяю, мне вот эти провокационные вопросы, там за Майдан 2014 год или еще что-то. В то время, в то время, еще раз повторюсь, я с ребенком по больницам, мы, дом, мы, можно сказать, там жили. А приезжали домой, для нас это был отпуск, вы понимаете или нет? Поэтому мне вот эти провокационные вопросы писать не надо, за политику или еще что-то. Надо немножечко успокаиваться. Благодаря идее, которой я живу, которая, о которой вы чуть-чуть дальше узнаете. Идея очень позитивная. Посмотрите про миротворец в ДОСТа. Олег, это что вы имеете в виду? Вот вы пишете, Владимир, да, А мне интересно, вот я как говорила и повторюсь, а где же э, люди Запорожья? Вот завтра, кстати, я, мне уже написали, что э, хотят выйти, да, вот устроить или митинг, или пикет, я так и не поняла, по поводу отключения света в Запорожье. Ребят, вы же понимаете, сколько выйдет? Полтора человека, ну, грубо говоря. Буду ли я туда идти? Нет, не буду. Спасибо, Олег, посмотрю. Почему не пойду? А у нас достаточно. Пусть идут пенсионеры, пусть идут многодетные мамочки, пусть не обижаются на мои, да, вот эти слова. Другие люди. Я считаю, что я достаточно для Запорожья. Я этим не хвастаюсь, но я достаточно сделала, чтобы обойтись завтра без меня. Мне тоже написали, что ты не переживай. Ну, за этот сайт, да, там. Но для меня это вообще конечно, получила колоссальный. Ну ничего, ребят. Вы знаете, я говорила и повторюсь. Если мы помним по Библии, да, сначала был потоп, потом огонь с неба падал, а потом пришел Бог на землю. Так вот, я уже готова, чтобы он пришел. Так как означается из украинского народу, ну, сил терпеть уже просто нет. И они же прекрасно знают, что нарушив да, права в отношении меня и ребенка, это чтобы я, ну типа они считают, что якобы это на опережение они сделали. А я считаю, что кто вот отправил мою информацию вот туда, про меня, да, на этот сайт. За себя отправьте. Сколько вы украли денег, как вы обворуете народ. Отправляйте. Почему только обо мне? Меня и так весь мир знает. Так вы решили меня а, э, еще туда запихнуть. То есть, получается, другими словами, я на многих сайтах есть, на этом не была. Сергей. Нет, кстати, я в Одессе была, мне очень понравилось. Поэтому, понимаете, они же думают, что они, распуская слухи обо мне и ребенке, они думали, что они выиграли. Бог им судья. Но я всегда говорю, все говорят, да, перед Богом ответишь. Нет, сначала давайте ответим здесь, на земле, а потом перед Богом. Поэтому как-то так. Поэтому объединяемся, действуем только в правом поле. И все-таки люди есть. А самое большее, знаете, за что я переживаю? Они за себя. А за тех, сколько у нас осталось нормальных людей и сколько у нас продажных соседей, которые будут сдавать сосед соседа. Не то, что бесплатно. Ой, не то, что платно. Он и бесплатно будет сдавать. Вот вы когда-то, да, вот, допустим, с ним поссорились из-за чего-то, там, из-за клумбы или там из-за уборки, там, да, там, на лестничной площадке. И он это вспомнит и потом будет вас сдавать. Поэтому, ребят, все будет хорошо. Много говорить, вы же сами понимаете, я не могу. Just, спасибо, я посмотрю. Не могу, потому что... Время немножечко еще не пришло. А так, в принципе, все нормально. А знаете, что самое удивительное? Когда карточку заблокировали под залог, а я все равно вышла. И многие не могли понять, ну, полиция, да, там или судебная охрана, как так произошло. Многие, кто меня видел из полицейских, здоровались, не, не буду кривить душой и поздравляли с выходом. Даже были такие люди судебной охороны. Поэтому берегите себя, берегите свои семьи, помните все о том, что у вас есть дети, не сдавайте друг друга, потому что помните, что вы Сдохните, тот, кто сдал, и именно говорю, сдохните. А ваши дети, да, ваши внуки будут отвечать за то, что вы сделали. Александр, ага, здоровались, как же ты их оскорбляла, не бериши. Александр, слушай, иди прямо никуда не сворачивай. поэтому как-то так поэтому не забываем что у нас есть ребята которые находятся в санатории в СИЗО Ребята ждут нашей помощи. Это в плане распространения информации о том, что их незаконно там удерживают. Это не только чтобы информацию распространяли в Украине, да, в Республике Украина, но и по замежем. А о полиции я всегда говорила прямо. И самое интересное, я всегда спрашивала у них присягу. Только почему-то их не присягу я знаю. у а нее, к сожалению, нет. Смотрите, карта в описании, Алия карта есть в описании канала. Это Пумбанк. Поэтому вчера мы ездили с девчонками в больницу, отвезли бабушки ходунки. Бабушки 82 года. Это совершенно посторонняя бабушка. Но полгода они не могли добиться, чтобы купить женщины ходунки или коляску инвалидную. То есть у власти говорят, денег нет. И мы вчера отвезли ходунки. Это на Бочарова э, в отдел терапии. И э, фрукту отвезли. Ну а что, инвалидам надо помогать, и пенсионерам надо помогать. Поэтому... И Усика. Усик, вы имеете в виду, это... Который боксер, я правильно понимаю? Да, Елена, где-то я с вами соглашусь. Что закон не работает. У нас не закон, у нас беспредел. У нас у каждого свой закон. Но все равно, ребят, надо жить все равно. По совести, чести, жить сердцем. И спасибо всем огромное за поддержку. Спасибо огромное анонсы повестки Запорожья которые тоже меня очень благодаря им, которые они открыли сбор, да, и что я вышла. А все вот это гадости, то, что мне пишут, особенно то, что они там отправляли на этот сайт, оно вам вернется, поверьте. Рано или поздно. Только не хочу, да, вот, чтобы из-за вас гнить страдали ваши дети. Мне не хочется потому что дети здесь ни при чем все ребят буду заканчивать эфир я сделала небольшой утрешний, потому что ну ну это капец это просто я извиняюсь за это слово но это просто капец